Я как-то с пьяну завязал, дал слово корешку. Так здорово выпил и сказал, ни грамма коньяку. До самой смерти, до конца, до гробовой доски, ни грамма водки, ни винца, ни даже виски. А после тем же коньяком, которым завязал себе тот смертный протокол, как кровью подписал. Теперь кручусь, как бомж смурной, как сбитая резьба. Между спортзалом и парной, от фитнеса до спа. От собутыльников, как зверь, спасаясь, словно тать. Что остается мне теперь? Калории считать. Ходить с супругой в музей и с тещей на балет. И нет у меня друзей, да и подружек нет. Нет никого и ничего, что согревала кровь. Клуб анонимных алкоголиков мой дом и кров. Как трезвого дерьма кусок средь алкашей и шмар. Плыву, щепля себя за бок, чтоб кончился кошмар. Прощай, зеленый змей, и сигаретный сизый дым, теперь я стал умней. Я не читаю вам, молодым, пугающим с утра, и кот, и бледный унитаз, за этот стыд и срам. Мне непутевых жалко вас. Я как Тургенев бросил пить, курить, как Чехова завязал. Что об этом говорить, я этим все уже сказал. Я буду трезвый, как Маршак, здоровый, как Аристофан, и сделать этот смелый шаг давным-давно пора бы вам. Походкой легкою пройдусь по улице Арбат, вздыхая легкими сосисок дивный аромат. Пусть девки резвые моей девятся красоте, а вы не трезвые сидите и завидуете. Ведь будут все меня любить, как Байрона любили все. Сегодня бросил я курить, не пил сегодня совсем. Промени Бальмонта в гробе, как Мирабо, подскажешь ты. Да нет, куда там Мирабе, для моей трезвой красоты. Эх, люди бедные, за вами гонятся всю жизнь привычки вредные, как и геморрой, и коммунизм, да ладно, Бог простит. Чего по жизни унывать за эти глупости? Куда приятнее выпивать? Наверное, скоро про меня напишут повести или стих, как я на водку променял то, что без водки не достиг. Какой я в принципе орел, в гармонии душа и плоть, я силу воли поборол, а ее трудно побороть. Хотя, возможно, побороть. А почему не побороть?